Идем далее. Опять сиденье. Спустя буквально, ну сколько, 1,5 недели начинаются скрипы. То есть, если погода влажная, ну летом бывают дожди, что ты не сфокусируешься никак. Вот. Блин, коты уже подрали сиденье. Начинаются скрипы. Скрипы идут в основном от сиденья и от амортизаторов. Что нужно сделать, чтобы исправить это дело? Вытаскиваем сиденье, выкручиваем вот эту вот хрень, там под шестигранник. Там находится пружина. Эта пружина находится в пакетике. Опять же, идем в магазин, покупаем Литол 24 или наподобие смазку. Чем дороже, тем лучше, ну, чем качественнее. Также идем в магазин крепежа и меняем. Сначала пробуем открутить, конечно, потому что там будет с одной стороны шуруп глухой, с другой стороны будет гайка. Их выкручиваем. Вот этот узел, вот этот вот тоже смазываем. Ну, соответственно, и здесь тоже. Меняем шурупы эти, смазываем. И все, у нас скрип пропадает. Здесь, конечно, тоже пружину вытаскиваем из пакета, смазываем, засовываем обратно. Все, тут у нас скрип пропадает.